Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку, комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Сегодня у нас будет отсыпочка на мужчину, а вернее на его поступки и действия. Давайте посмотрим, чего от него ждать, чем он вас удивит, чем порадует, ну и чем шокирует. Загадайте, пожалуйста, на мужчину, давайте узнаем, что же он будет делать, поступки, его поступки. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ой, какой мужчина тут интересный. Так, мои хорошие, отсыпка у нас общая. Пожалуйста, про это не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Мужчину показывают котиком, таким, знаете, игривым котиком. Но вас показывают очень сильной и смелой женщиной. Знаете, такая железная леди, да, во всех смыслах этого слова. Вы как будто бы в доспехах ходите. Как будто бы вы не имеете права быть слабой. Возможно, это случилось исторически, да, сложилось так исторически. Возможно, с самого вот прям раннего возраста вам приходилось очень много брать на себя, очень многое делать. Да, скорее всего, вы помогали своей семье, своим родителям, возможно, присматривали за младшими, либо в ранние годы на вас легла очень серьезная ответственность. И вы в себе это воспитали, да, быть железной, не сломаться, не согнуться, не прогнуться. Вот все на вас, да, вы за всех отвечаете. Вы уже устали от такой позиции в жизни, и всю сознательную жизнь вы искали мужчину сильного, с кем бы рядом вы могли быть слабой женщиной. Но это такой зов сердца. Вы хотите почувствовать себя слабенькой, вы хотите, чтобы о вас заботились. Вы устали уже о всем мире заботиться. Когда же придет мой час, когда же я смогу расслабиться? Этого вы очень хотите. И от этого мужчины вы тоже этого ждали. Поначалу, да, он выглядел очень респектабельно. Да, он умел красиво там рассказать, наобещать, там, с 3 короба, всяк, знаете, так витиевато мог рассказывать. Вы в него поверили. Но в процессе вы начали в нем разочаровываться. Потому что вот такой сильный богатырь, мужик, превратился вдруг в вот такого вот шкодного, игривого котика. Но зачем вам котики? К чему они вам? У вас этих котиков он целый набор. Да? Если оглянуться назад, да, каждый мужчина, ну приблизительно каждый, кто входил в вашу жизнь, они все были котиками, шаловливыми котиками. И вы сейчас как немножко разочарованы и в любви, и конкретно в этом мужчине. Усталость вашу вижу. Ну, вы такая, ну не надо мне котика, да, я мужика хочу, нормального мужика, сильного, смелого, с кем я могу, ну вот правда быть как за каменной стеной. Котик, видите, вот он, видите, игривый котик. Он играется, а вы все на себе тащите. И вот я вижу, что вы мужчине, в принципе, ничего такого не транслируете. Но эта усталость, она в ваших глазах. И он ее читает. Он понимает, что вы от него устаете. Он понимает, что вы в нем разочаровываетесь. Вы не удивляйтесь. Походу, ваш мужчина, он непростой мужчина, скорее всего, с какими-то тайными способностями, нераскрытыми способностями. Может быть, не у всех, но где-то у 75% мужчина явно с экстрасенсорными способностями. Он вас читает, и он видит вашу озабоченность, он видит вашу усталость. Усталость прежде всего
от него, да, вашу разочарованность в нем, в его поступках, в его этой бесшабашности, в его этой детскости, в незрелости его. И вот он прям понимает, что жареным пахнет, да? Что вот-вот вы его раз и под зад коленом. Так и скажете, ну зачем мне еще один ребенок? Мне не нужен котик, да? У меня уже есть о ком заботиться. Вот, пожалуйста, вон Бог, вот порог, иди отсюда. Он это чувствует. И знаете, он начнет действовать. Действовать так, как вы даже в самых смелых мечтах мечтать не могли. Но вот правда, у него чуйка есть. Вот как хотите, так и называйте. Чуйка, интуиция, экстрасенсорика. Вот явно чем-то мужчина обладает. Он начнет вас удивлять. Смотрите, какая у него здесь программа. Грибы – раз, букет – 2, кольцо – 3. И еще какие-то люди. Вот с людьми будем разбираться. Люди еще вышли. Начнет он с грибов. Грибы – это деньги, это материальная поддержка, это вкладываться в вас финансово, вкладываться в вас, в ваши проблемы, да, показать вам, что я мужик, который умеет и может зарабатывать. Я не жадный. У меня просто раньше не было денег. Теперь они у меня есть. И вот, пожалуйста, я деньги трачу на тебя. Если у вас есть какие-то долговые обязательства, либо вам что-то необходимо срочно купить, во что-то вложиться, просто наличка нужна, он вам принесет. Здесь 2 гриба, причем оба больших. То есть это не какая-то одна разовая сумма. Нет, нет, здесь как 2 суммы подряд. Либо он оплатит ваши, например, какие-то долги, кредиты, плюс еще даст вам денег. Кстати, суммы равнозначные. Это не маленькие деньги. Грибы-то большие. Очень даже большие грибы. Ну вот первый вам шок, вот вам первое удивление. Вижу, что вы не захотите брать, либо будете немножечко мяться. Может быть, вы не привыкли, да, вы такая в шоке, что ты меня купить хочешь, либо что я тебе должна буду потом за это сделать, да, отдать. Ничего, девочки, ничего. Он проявляет благородство, он ведет себя ровно так, как должен вести себя настоящий мужчина. Да, не удивляйтесь, деньги. Первое – это будут деньги. Второй момент, его показывают с букетом. Может, и правда принесет вам букет из, там, сколько, 1000 роз. А может быть 100 роз, да, вы все разные. Может быть какие-то розы уникальные, там, дорогие, какого-то необычного цвета. Видите, он с букетом стоит. С букетом. Что-то прям красивое, невероятное, очень романтичное он вам дает. Плюс над букетом у нас кольцо. Кольцо с камнем. Это еще не свадьба, это не предложение руки и сердца, но это уже знак того, что вы его, а он ваш. Знаете, как помолвочное кольцо, да? Вот мы с тобой помолвлены. Вот такое кольцо он вам будет дарить. Кольцо как знак его серьезных намерений. Да, пока не обручальное, да, пока он не предлагает вам замуж, но это уже что-то. Кстати, девчонки, если вы на мужа загадали, да, зашли на мою отсыпку, смотрите на мужа, возможно, он вам давно ничего не дарил. Много раз обещал и говорил, что да, трали-вали, буду когда-нибудь, когда там заработаю, разбогатею. Подарит, и букет большой подарит, и кольцо вам подарит. И, возможно, если вы смотрите на мужа, скорее всего, он не работал, либо работал так, знаете, когда придется, когда желание у него возникнет, и очень скудно зарабатывал, либо вообще ничего не зарабатывал, может быть, даже на вашем содержании жил. А вы одна вот эту всю лямку тянули. Вот, деньги начнут приносить. Но удивит. Вы, кстати, сначала даже не поверите. Вам покажется, что это сон, вы скажете, там, ущипни меня, не могу поверить, либо сами себя всю исщипаете. Ну а как? Человек был игривым котиком, да, таким беззаботным, самовлюбленным, да, только думал о себе, о своих каких-то интересах. И тут, пожалуйста, деньги принес, букет притащил, кольцо дарит. Конечно, это будет удивительно. И я не удивлюсь, если кто-то из вас, из девчонок, начнет искать подвох, подозревать его в какой-то хитрости, ушлости, ну, либо в изменах. Скажете, вот точно загулял, да? Вот это мне очки втирает, приносит тут деньги, букеты, видно, вину свою искупить пытаются. Нет, девчонки, нет, вы удивитесь, нет, не загулял. Почувствовал, что пахнет жареным, почувствовал, что вы от него устали, окончательно и бесповоротно. А для него потерять вас, это все равно, что, я не знаю, правой руки лишиться.
да, правой руки, либо половины тела, правой ноги, может быть, лишиться. Понимаете, насколько вы ценная женщина? Кстати, я вам больше скажу. Здесь есть такие знаки, которые говорят о просветлении. То ли его кто-то просветил, то ли он сам в чем-то просветился. Вот что-то он такое понял, и это его напугало. Вот не по-детски напугало. Может быть, он смелый мужчина, может быть, он даже азартный мужчина, может быть, он в принципе ничего не боится, да? Может, глупый мужчина, который ничего не боится. А то, что он узнал, то, что ему сказали, либо он сам вот дошел своим умом, его реально напугало. Остаться без вас, быть отрезанным от вас, да, лишиться возможности дальше с вами видеться, общаться, ну, либо проживать вместе, да, находиться там в паре, в браке. Кстати, не удивляйтесь, если мужчина ваш тайком от вас, ну, например, посещает гадалок, эзотериков, запросто может быть. Я же говорю, у него чуйка, у него тоже что-то есть, что-то он чувствует, пятая точка чувствует, когда что-то надвигается. Явно он непростой, либо не с простого рода. Ну, понятно, что у каждого по-своему отыграется. Вот есть знаки просветления. Точно ему сказали, либо точно он сам догадался. Может, приснилось ему его будущее без вас. И он такой в холодном поту: о, боже, надо что-то делать. И вот он начинает делать. Такие широкие жесты, такие мужские поступки. Так, чуть выше. Люди и давайте так. У кого-то отыграется, что он вас с кем-то будет знакомить, кому-то будет представлять, причем представлять, ну, на высшей ступеньке. То есть, если вы встречаетесь, то он может вас познакомить там со своей семьей, сказать, что вот она, моя будущая жена. Да, принимайте невестку в дом. Он может познакомить вас со своими самыми близкими друзьями, с родственниками, да, и тоже будет представлять вот как жена. Если вы уже его жена, то это, скорее всего, какая-то покупка. Покупка у каких-то людей, с рук, может быть, этих людей. Серьезная покупка, дорогостоящая покупка, на которую он сам не может пойти. Ну, вдруг вам не понравится, там, а денег он много отвалит. Да, что машина может быть какая-то собственность, может быть даже не покупка собственности, а аренда может быть. Да, вот ему будет важно, что вы это оценили и дали свое согласие. И так может отыграться. Здесь сюрпризов будет много, и у вас, правда, будет кружиться голова. Голова от его этого напора, от его этой действенности, активности в вашу сторону. Ну, представьте, да, человек ничего не делал, вы такая разочарованная, думаете, ну все, не сегодня, завтра я тебя пну, да, прогоню от себя. И тут мужчина такой, как с цепи сорвался, начинает метаться туда-сюда, все начинает для вас делать, там, вас ублажать, угождать вам. И вы такая: о боже, что случилось? Подменили, да, инопланетяне точно подменили. Но нет, это его чуйка, это его способность, предвидение, интуиция, которая его предупредила. Знаете, он еще как-то ценность вашу принял, осознал. Почему-то раньше он как-то жил, ну, шел по жизни играючи, да, жил как будто бы одним днем. Ну, вот день прожил, и слава богу, да, что там завтра будет, послезавтра, не важно, да, что-то да будет, да, поживем, увидим. Но что-то в нем меняется, взрослеет мальчик, взрослеет. Ну, либо правда горелым запахло, и вот он прям весь такой на нервах. Ой, точно лишусь ее, точно она меня бросит. Ну, такое, знаете, неплохо. Мои хорошие, вы все разные. У кого-то отыграется, что прям он все к вашим ногам кинет, да, и все эти события прям короткий срок для вас провернет. А у кого-то отыграется частично, да. То есть там, ну, допустим, денег даст, подарок подарит, либо там подарок подарит, какое-то приобретение, либо аренда, либо вместе съедетесь, да, что-то будет вам предлагать. Понятно, что вы все разные, не на одного ж мужчину смотрите. Здесь как собирательно идет, да, чего от него ждать, чем удивить, чем шокирует, чем порадует. Да. И еще, девчонки, не надо с ним сейчас ругаться. Вот вас предупреждают: не ругайтесь.
Не ругайтесь, оно того не стоит. Если вы с ним сейчас поругаетесь, либо есть такая мысль, вот поругаться с ним, прогнать его, либо что-то ему сказать, высказать, может быть, он вас там обидел чем-то, вы такая, сейчас я тебе скажу, не делайте этого. Иначе эта пятерка вас как на крючок подвесит. То есть вы пожалеете о том, что вы это сделали. Может быть, он об этом тоже думает, может быть, он там прощения у вас попросит, а вы ему в каком-то неправильном тоне скажете, да, и все может накрыться медным тазиком. Поэтому сдержитесь, поверьте, оно того стоит. Иначе, видите, пятерка вас прям в спину больно бьет. Это ваша пятерка, и она бьет вас в спину. То есть вы пожалеете, что не сдержали язык за зубами. Скажете, ах, кто меня дернул на это. Понятно, что хочется сказать, особенно если обидел, если неправильно поступил. Очень хочется. Но вы пока держитесь. Это важно. Вот такое предупреждение вам вышло. Еще для девочек, которые думают, что вот у меня там на горизонте, на примете есть другой мужчина. Да, возможно, вполне себе, но не сейчас, не в ближайшее время, 2-3 месяца точно нет, не сейчас. А вот этот, да, на которого вы загадали, он очень может вам пригодиться, он очень многое может для вас сделать, и он готов, он уже готов это делать, и он будет это делать. Это важно. Это важно. Смотрите, между чем и чем вы выбираете? Между призрачным будущим мужчиной и тем, кто есть рядом, вот живой, с крови и плоти, который уже настроен на то, чтобы для вас много чего сделать, да? И дать, и подарить, и ублажить, и услужить. Понимаете, да? Одной будет тяжело, очень тяжело. Опять же, разве вам не жалко того времени, которое вы на него потратили, в него вложили? Пусть оплатит вам это все. Вот этими своими широкими поступками пусть оплатит. Обязательно. Когда появится этот мужчина новый, да, либо когда вы уже с новым мужчиной как-то ближе познакомитесь, там, договоритесь, там, чувства свои проверите, вот тогда и будете решать. А сейчас пока не надо, оно того не стоит. И, девчонки, еще такой важный момент – не сейчас, но чуть попозже, в ближайшем обозримом будущем, вы себя поймаете на такой мысли, что вам с этим мужчиной очень комфортно и что вам с ним очень-очень сильно повезло. Прям так себе и скажете. Мне очень повезло с мужчиной, который со мной сейчас рядом. Вот сейчас это кажется невозможным, но так оно и будет. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.